Поэтому я не знаю, как там сегодня будет. О, пиццерия. Я так есть хочу. Ты что, не будешь? Нет? Ты что, как все будешь? Ну, я могу прекрасно это. Так. Скажу вам честно, девочки, как только я вижу, что одежда начинает сидеть плохо, я принимаю меры. Ну, когда есть такой действенный способ. Как не воспользоваться, согласитесь? Просто врач прописал мне препарат, который помогает справляться со стрессом, желанием наесться из-за него, с тягой к сладкому, с ночными зажорами. Вот, все. Поэтому я всегда чувствую, когда нужно остановиться. И это очень помогает. А мне можно? Я тоже хочу быть стройным и красивым. Можно. Да, спасибо.